Как завещает нам великий товарищ Кротов, варите гречку, товарищи. Ешьте гречку, и ваши волосы будут мягкими и шелковистыми. Помните такую рекламу? Или я один тут такой олдовый? Реклама 90-х. Баган Виллс, Lucky Strike, настоящая Америка. Walt Disney, Фанта. Я вот себе тоже фанту делаю. Ну, обычно на ходовой день бутылку вот заливаю. Вот такие мультивитаминный апельсин. Ну, они с магнита, там с пятерочки на кассах продаются. Так, вкусняшка. И надеюсь, витаминки там какие-то есть. А чтобы икры мышцы не сводила, соль ем. Что попотеешь день, потом икры сводят. Соль так раз, съел. Нормалек. Есть, конечно, специальные таблетки всякие в спортивных магазинах, там в Озоне они есть. Но как-то не дошло. Я решил гречки наварить. Сегодня поем, на завтра, чтобы не морочиться. Сейчас костер будет уже чуть-чуть потемнеет, чтобы красивее было. Хотя дождик закапал такой небольшой. Ну, не должен помешать. Ой, запасы сделаны на завтра. Сегодня сыты. Ну, а человеку на реке больше и не надо. Можно было, конечно, консервочку кильки заточить, чтобы белка добавить, ЖБУ, так сказать. Но сам лоханулся. Ля-ля-ля, Сележарова собирался купить и не купил. Сам дурак. Каждый день нам необходима информация о телепередачах. Ее можно узнавать из газеты или журнала ТВ Парк. Проведем эксперимент. Опустим газету в серную кислоту, а ТВ Парк в дистиллированную воду. Почувствовали разницу? С журналом ничего не произошло. Превосходная бумага, отличный дизайн, финская полиграфия. Запах сплетен на кино и телевидении в одном журнале. Читайте ТВ Парк, и ваши волосы будут мягкими и шелковистыми. Продукция компании ТВ Парк. Постоянные эксперименты над журналом ТВ Парк показали, что он не теряет своих качеств в любых испытаниях, не горит в огне, не замерзает в холоде, выдерживает электрические разряды. Но главное, каждый день мы получаем письма наших читателей, благодаря которым сделали потрясающее открытие. Если журнал свернуть в трубочку и одним концом направить на юг, то другой его конец, что удивительно, всегда указывает на север. ТВ Парк — это компас в мире телевидения. Читайте ТВ Парк, и ваш кислотно-щелочной баланс будет в порядке. ТВ Парк.